Всем привет, это Алтай Суперфуд. Спасибо, что выбрали наш продукт. Сегодня мы вам расскажем про грудной сбор номер 4. Грудной сбор номер 4 предназначается от кашля разнообразных форм, мокрого и сухого. Он изготавливается из растений, которые являются натуральными противовоспалительными отхаркивающими средствами. В состав грудного сбора входит календула, ромашка, мята, корень солодки, фиалка душистая, багульник, ива белая и исландский мох. Грудной сбор номер 4 принимают до еды. Сбор может помочь в составе комплексного лечения бронхитов, трахеитов и других заболеваний дыхательных путей с трудноотделяемой мокротой. Благодаря своим противовоспалительным свойствам позволяет бороться не только с кашлем, но и его причиной – воспалением. Способ применения. Одну пирамидку поместить в эмалированную посуду, затем залить 100 мл кипящей воды и подогревать на водяной бане в течение 15 минут. Далее настоять в течение 45 минут, затем отжать и убрать. Объем готового настоя доводим до 200 мл путем добавления кипяченой воды. Употреблять в горячем виде по 50 мл 3 раза в день. Перед употреблением необходимо взболтать. Грудной сбор номер 4 у нас имеется в пирамидках. 20 пирамидок по 2 грамма. В каждой упаковке вы найдете инструкцию по применению. Также у нас есть и другие суперфуды, которые вы можете найти в карточке нашего магазина. Оставайтесь с нами, и мы будем радовать вас новыми товарами чаще.